Поставил. Здесь уже ничего не видно. Завожу. Сейчас будет инициализация, и потом сигнал, что готов к работе. Тикание, ожидание. Готов. Пищит дефи, что нет масла. Сейчас дадим масло. 2 ложных срабатывания-то, по-видимому, вопрос кнопки машиной. Все, машина, как обычно, готова к работе. Вон там кнопка штатная и приборка видна. Нажимаем, все работает как обычно. Долго нажимаем, включаем. Там будет мелодия. Все, теперь что нажимаю, что не нажимаю, звук уже будет другой у меня. Ничего не происходит, но стабилизация уже не будет работать. Я еще сделал двойное нажатие кнопки, просто так ничего не делает, кроме мелодии. Если повторно зажать, сделал тоже, пускай там мелодию заново отключает, вдруг почему-то не сработает с первого раза. Логику все оставил.